Привет! Мы приехали к нашим друзьям Алексея, в Атлант М Алексеев, который находится в городе Харькове по адресу улица Белогорская 902Б. И сегодня мы хотим вас познакомить с автомобилем Шкода Супер. Этот автомобиль у нас обновленный. То есть это не полностью новая разработка, когда глубокий рестайлин предшественник новый дизайн дизайн выдержан современная в современных традициях Шкода То есть они узнаваемы. То есть сейчас вы характерно можете видеть все подобные дизайнерские решения на всех автомобилях Шкода. То есть это все узнаваемо. Четыре комплектации существуют. Базовая комплектация. Следующая у нас комплектация Ambition, Elegance и ну, такая супер дорогая комплектация, это L. Это, э, то есть комплектация, в принципе, даже начиная с актива, очень хорошо оснащены. То есть это автомобиль бизнес-класса. Здесь э, все системы безопасности, как активные, так и пассивные. То есть э, без это 4 бабушки безопасности будут Две боковых и пассажирская и водительская подушка безопасности, также активные системы безопасности, такие как АБС, противозаносные системы, трешного контроль. То есть все это идет в пакетах, это есть все в начальной комплектации. Следующие комплектации там добавятся уже диски 16 да, на активе у вас будут обычные стальные диски с колпака. Знакоженные пакеты, добавляют да, различные вещи, да, там элеганс, там, вставки деревянные уже. Но в принципе в самой базовой комплектации вполне хватит, вы не почувствуете, что вы находитесь в какой-то базовой комплектации, достаточно хорошо слышали автомобили. Что касается двигателей, двигатели остались в принципе прежние. Это 1.8 TSI, 2 литра турбодизель и 3.6 обычный атмосферник, который устанавливается на дорогие комплектации. То есть эти комплектации все являются полноприводные. Там используется такая же самая система полного привода, как и на всей группе Volkswagen, то есть это четвертого поколения. На комплектации, которые доступны с полным приводом, это только Elegant LK. На более простых комплектациях полного привода, к сожалению, нету, но я думаю, что в принципе не столь актуально, все-таки полный привод это такой такое уже опция которая в принципе не всем она нужна скажем так это чисто вот по желанию что хочет ездить на полном приводе вот другое ничего не устраивает, поэтому чек ездить на полном выводе так ну что сейчас давайте заглянем под капот этого автомобиля посмотрим как он что там у нас под капотом находится так вот у нас подкапотное пространство у нас есть э, амортизатор, который держит крышку капота. То есть это уже как бы говорит о автомобилях более высокого класса, на более дешевых автомобилях вы такое редко увидите. Стандартный 1.8 TSI, стандартная компоновка под капотного пространства. Бачок под охлаждайку, бачок под омывайку. Крышечка хорошо фиксируется не болтается все удобно есть сеточка которая фильтрует то что мы заливаем туда все везде пластиковые накладки воздушный фильтр аккумулятор закрыт все, блоки предохранитель забор воздуха ну, все стандартно. Тепло-шумоизоляция моторного отсека. Ну, плохо, что здесь нет вот, шумоизоляции. Да? Не знаю, наверное, за, за можно сюда будет поставить шумоизоляцию. Ну, а сейчас мы пойдем посмотрим, как автомобиль выглядит сзади. Карма автомобиля. Так, перед тем как показать корму автомобиля, я хотел вам рассказать э, про фары этого автомобиля. То есть стандартной комплектации актив. Здесь будут э, обычные галогеновые фары, да, разделенные дальние и ближние. А начиная с комплектации Мишо, у вас будет стоять биксеноновые фары. Они адаптивные, они изменяют э, направление своего ну, пучка светового, в зависимости от вашей скорости движения, то есть э, как бы улучшают обзорность. То есть они сами переключаются, дальние, ближние, ну, в зависимости от ситуации. Да, там, вы едете быстро, они светят дальше. Вы едете медленнее, они светят как бы ближе, там, больше там, ну, направлены на обочину. А когда скорость большая, они больше смещены в ну, середине дороги для того, чтобы максимально эффективно освещать дорогу перевода. Кстати, во всех комплектациях противотуман. Есть, есть интересная функция корнер. Она задействуется, когда противотуманные фары не выполняют свою основную роль. То есть вы на небольших скоростях, когда совершаете какие-то маневры, там поворачиваете руль, где-то в поворот, ну, в поворот там заезжаете, то есть они подсвечивают, они поворачиваются в сторону поворота, то есть это до 40 км в час функцию. работает, и у вас получается как бы лучшая освещенность э, дороги, когда вы куда-то поворачиваете. То есть, как бы такие немаловажные вещи, я думаю, что они будут очень полезны. Ну, также омыватели фар присутствуют, есть датчик контроля жидкости, которая используется в умывателях. Сюда вас заранее предупредить, что у вас она заканчивается. Ну а теперь уже перейдем действительно и будем смотреть корму этого автомобиля. Да, немножко, кажется, он такой более корма более тяжелая, Там, на кайне, казалось, корма так более легкая выглядит. Ну, в принципе своеобразное решение. Вот что мне нравится в этом автомобиле, вроде как бы это седан, да? Мы открываем, это седан, классический седан, да. Ничего не указывает, что это другой кузов. А теперь смотрите, что мы делаем. другую кнопочку уже это получается лифтбэк хэтчбэк лифтбэк то есть у нас уже поднимается крышка багажника со стеклом мы получаем просто огромную багажник. 590 литров объема это в сложенном ну, вот, состоянии, когда сиденье находится в стандартном положении. То есть, если мы раскладываем еще и сиденье, там вообще получится по 1800 литров, если не память не изменилось. Mm -hmm. Тоже трансформация, все возможно сиденье складывается. Мы... Есть лючок. Обратите внимание, лючок есть. Если ты не хочешь, ну, тебе нужно какие-то лыжи длиномеры перевести, тебе не нужно складывать все сиденья, там лючок сложилось И удобно можешь нам перевести различные длинные предметы. Все, полка, все это снимается, все это стандартно. Розетки вот, пожалуйста, освещение багажника. Различные ящички здесь. Вон там ящик еще. Пасты. На остальном диске запаска. Набор инструментов. Ручка для закрывания двери багажника. В принципе, похожие решения на других моделях Шкода используются. Сейчас пойдем в салон, посмотрим. сейчас мы сядем в салон автомобиля. На водительское место. Селся. Места здесь, конечно, очень много. Сейчас я подрегулирую сидение под себя. Регулировки руля. Да? Вверх, вниз, по вылету. Ну что мы здесь видим? Увидим мы здесь стандартные шкодовские решения. То есть эти решения очень похожи на решение Volkswagen Group. То есть все это опять же таки узнаваемо. То есть, внешний вид самой панели, ну, водительские панели приборов. То есть все вот это вот мы уже встречали на других моделях везде используется вот качественный пластик, везде, мят. хотя вот эти вот тут жесткий пластик, да, То есть удобный подлокотник, dsg у нас присутствует, кстати, по коробкам передач шестиступенчатая механика 1.8 1, и и DSG идет на 1.8 турбодизель автомат и этот самый который 3.6 там тоже автоматическая коробка передач будет у вас. Слабивка сидений все это достаточно ну, вот, хорошего материала сделано. В принципе я думаю что если он запачкается, его легко будет и почистить, и внешний вид его останется неизменным. Малый ну, кожаный пакет, четырехспецевой руль, в принципе, все это вот это достаточно качественно вот хорошая кожа используется на базовой комплектации у вас не будет кожаного пакета но в принципе это не самое страшное что бывает в этой жизни поэтому можно обойтись и без этого цены стартуют практически от 350 тысяч гривен и самая дорогая комплектация будет стоить там почти 800 тысяч гривен то есть, грубо говоря если в долларах от 28 до 70 тысяч долларов эти автомобили стоят есть, центральный замок четыре стекла подъемника регулировка зеркал обогрев зеркал сиденье кстати очень удобно вот реально у них и боковая поддержка хорошая бедра хорошо зафиксированы то есть вы не будете вываливаться в поворотах когда проходите там на приличной скорости потому что эта машина позволяет ездить драйверски, у нее подвеска заточена на драйверский режим то есть она жесткая она отлично себя ведет на дорогах хороших э, отлично позволяет проглатывать всякие мелкие неровности но конечно если дорога откровенно плохая то конечно комфорт в ней будет поменьше потому что ну, машина все-таки жесткая подвеска рассчитанная именно на скоростное прохождение поворотов то есть на драйверский режим то есть конкуренты такие как э, Nissan санкиана Toyota Camry, они более комфортно настроены, они менее драйверские, но они более комфортные. Но, кстати, по ценам они, в принципе, там где-то в одной ценовой рамке находятся, в одном ценовом сегменте. Там Тяна чуть дешевле, Камри чуть дороже базовые комплектации, но это считаю так. Кому что нравится. То есть кто-то любит там Nissan и Toyota, покупает Nissan и Toyota. Кто-то любит грубо говоря немцев Volkswagen Group да там шкода покупают шкоду дело вкуса это уже вы каждый выбирает для себя сам если у вас никогда не было автомобилей подобного класса до да, бизнес класса ну ездите пробуйте смотрите что вам больше по душе подойдет то есть, нужно поездить будет на разные тест драйвы и понять что что именно для вас подходит то есть, советовать тут ничего не буду лично мне нравится вот шкоды мне нравятся то есть в принципе в какой-то степени я яйцевую от них да сколько на них поездил сейчас да за последнее время она поздравила вот. они у меня ну доставляют мне удовольствие да. хотя вот может быть у них не самые богатые комплектации да а, может быть конкуренты все-таки чуть-чуть больше дают за деньги может быть это мой взгляд я не знаю пошли да. вот вот интересные да такие алюминиевые под алюминиевые ставочки вот э, уже в элегансе тут уже будет дерево, в старте А если вы возьмете максимальную комплектацию, которая называется L&K, то есть у вас здесь будет кожаный салон, полностью все кожаное, вот тут, будет, тут будут надписи L&K, надписи дерево. Выбор по комплектациям тоже очень приличный. Вы можете сэкономить и взять начальный уровень оснащения, так и взять максимальный, максимально комфортный. Здесь много всяких вот мелочей, ящичков. Вот сюда можно чего-то понаскладывать. Отличный у нас подлокотник, в котором есть аукс. Вот он. Можно что-нибудь туда зауксить. Вот тут такая вот интересная тряпочка подложена, чтобы у вас там ничего не шумело и не громыхало. Вот для подстакань, подстаканнички различные сюда можно что-то поставить, положить. Ну удобно, вот удобно в машине сидеть реально, реально удобно. Вот у нас еще подойное место, Здесь можно что-нибудь спрятать, заныкать, из прикуриватель. Кстати, вот у нас кнопочка давления в шинах можно проверять. Настройки тут. Отключить систему стабилизации можно, если вы хотите драйверски поездить, она вам будет мешать, ее можно отключить. Отличный двухзонный климат-контроль. С понятными крутиночками. Вот. Можно себе настроить, пассажирам задним настроить обогревы все эти магнитолка не хочет включаться а, не, не то, то нажал вот она магнитока. кстати звучание отличное чувствуется что это такой же высокий уровень так сказать автомобиля Приятные динамики здесь, приятная вся эта музычка. Так, ну что у вас тут. Ну, не такой нормальный боксик. Честно говоря, ну как-то он, на мой взгляд, что-то ну, хотелось бы, что он как-то пониже открывался, но получается, что сюда надо заглядывать как-то сюда. Ну, в принципе тканью он об... обделан. Ну, он еще так сойдет. Не, ну, нравится мне здесь сидеть, вот я сижу, и в чистом кайфе. Ты можешь это, снимем прибор, ну давай подойдем. Ну даже все ясно, понятно, то есть бортовой компьютер, тахометр, спидометр, температура охлаждайки, количество топлива в баке. Сушим. Сейчас пойдем сзади посидим. вообще места. Просто реально дотягиваю да, до увидительского сидения. Да сам за собой сел. Ну не удивлять, здесь база колесная 2,8. При длине автомобиля там 4,8 или 4,7, а база 2,8. Места очень много. Судя Мягкий пластик здесь используют тоже вставки под алюминий. Здесь пластик пожестче, подъемники, динамики, кармашки различные, прикуриватель. И ну, типа пепельница сзади. Да, свой климат-контроль здесь будет выводить температуру немножечко вот тут вот, по мне. В принципе, ну, чуть-чуть бы подлиннее подушка сиденья была, была бы лучше. Уже, ну, все хочется как-то сесть поглубже, но, тем не менее, эти сиденья отформованы под двух человек, под двух пассажиров, ну, в треть... О, здесь будет... Для тех, у кого проблема с позвоночником, ему понравится здесь ехать, он будет ехать и на Не, ну Можно ездить, конечно, здесь, но далеко, конечно, будет тяжело. Пятером ехать, два водителя, четыре пассажира, но по среднем месте будет новое. Новое, Высокий еще трансмиссионный тоннель. Тут лампочки, индивидуальные подсветочки. добло на микролифте ручки крючочки а крючок еще один принципе. так кстати забыл сказать то что я вам показывал по поводу багажника когда открывается отдельно крышка багажника как у седана и от потом открывается вместе со стеклом крышка багажника как у хэтчбека Флетбека. это разработка концерна Шкода называется Твиндор. Вот. очень оригинальные вещи они кстати, ныне. нигде раньше такого не встречал тоже свои плюсы в принципе так вот и все про этот автомобиль будет только его обзор. Тест-драйва, к сожалению, нету, потому что нету на тест-драйве. Нет. ничего, может как-нибудь появится на тест-драйве, сделаем тест-драйв. А вообще эти автомобили покупают, в принципе, как частные владельцы, да, так и различные фирмы покупают. Но все равно больше количество продаж приходится все-таки на частных лицах фирмы покупают, но речь. В общем так, 25 на 75 процентов. Это такие вот показатели. В общем, в принципе, и все. А вот еще забыл. показать вам вот. и обдувок стоящий средних есть для задних пассажиров. Все регулировочка. Хороший, добротный автомобиль не знаю, чуть-чуть, может быть, хотелось какие-то ткани здесь подороже, но, в принципе, они достаточно в плане эксплуатации, они будут хорошие, я думаю. Они легко будут чиститься. Я не знаю, наверное, они не будут протираться. Ну, так, в принципе, и все. Накладочки не очень приятные. Да, в общем в принципе, все. Сказать спасибо за просмотр моих каналов. Оставляйте свои отзывы. Ставьте лайки, пишите, если вам что-то не нравится. В общем-то, как-то так. Будем и дальше мы снимать различные тест-драйвы нахванкам вот Алексеевка. Будем все это вам показывать. И сказать, работаем для вас.